Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы ознакомимся с воспоминаниями младшего унтер-офицера, который служил в 13-й роте 1-го полка 3-й танковой дивизии СС «Мертвая голова». Воспоминания немецких солдат и офицеров интересны с исторической точки зрения. С их помощью можно узнать, как была устроена армия нашего врага, за счет чего они получали такие квалифицированные офицерские кадры и многое другое. Не забывайте оценить видео, а также оставить свое мнение в комментариях. Ну а мы начинаем. В конце 1941 года у нас в Гитлер-Югенде появился плакат. Юноши 1923 года рождения обследуются комиссией Waffen-СС. Я поговорил с моим другом, и мы, конечно, решили пойти туда, проверить, насколько мы здоровы. Утром там собралось примерно 200 человек, после обеда осталось 27. Отбор был очень строгий. В начале 1942 года я получил по почте документы, приглашения в Waffen-СС. Я их подписал и отослал обратно. 15 августа 1942 года я прибыл в Варшаву, в пехотный резервный учебный батальон Waffen-СС. Мы приехали в Варшаву, думали по пути в казарму посмотреть город, но на перроне нас встретили 4 офицера. С прогулкой по городу ничего не получилось. Мы жили в бывшей казарме польской армии, 12 человек в одном помещении. Кормили очень скудно. Единственный раз мы были в увольнении, кроме одного товарища из Баварии. Он стрелял лучше всех, и его отпускали в увольнение после каждых упражнений в стрельбе. Мы его спросили, почему ты так хорошо стреляешь? Он сказал, что у них в Баварском лесу все браконьеры. Обучение было тяжелым, ночные марши по 20 километров и так далее. 15 октября 1942 года нас построили и погрузили в транспорт, и мы отправились в свою дивизию. Мы поехали через Бельгию. Мы ехали в товарном вагоне, до нас там везли яблоки. Мы съели эти яблоки, попили воды из локомотива и приехали не туда, куда нас везли, а в Пуатье, в карантин. У нас началась дизентерия. Это была бывшая французская артиллерийская казарма. Ничего не было организовано, снабжения не было. Мы буквально висели в воздухе. Через неделю мы поехали дальше, и я приехал в Лион, в 13-ю роту. Там я проходил обучение на легкой 75 миллиметровой пехотной пушке, а также на 150 миллиметровой тяжелой пехотной пушке. Все это было хорошо, но пушки перевозили не тягачами, а на нас. Особенно хорошо было со 150 миллиметровыми пушками. Это было сделано умышленно. Мы от этого становились крепче. Когда я первый раз зашел в туалет во французской казарме, я был потрясен. Там была дырка в полу и больше ничего. Это было мое первое знакомство с туалетами французской системы. Рождество мы встречали во французском баре. Там поставили елку. Там был открытый балкон. Стояли столики на троих. На каждом столике были конфеты, шоколад и стоял кувшин с алкоголем. Я не помню, как я после этого попал в казарму. Но нас после этого заперли в казарме. И Новый год мы встречали в казарме под арестом. Потом прошел слух, что нас отправляют в Африку. Мы, мертвая голова, Лейбштандарт, Дас Райх и дивизия вермахта Великая Германия будут наступать на Александрию. Но наши машины покрасили в белый цвет, и пришел транспорт в Россию. Целью был Сталинград. Я ехал на последней открытой платформе. Там стояло 150 миллиметровое орудие. Я его охранял. Был февраль, было холодно, и я ехал на открытой платформе. Наша кухня была в первом вагоне. У меня единственный раз за всю дорогу получилось туда попасть. На вокзалах были полевые кухни Красного Креста, но там обычно никакой еды не было. В Рейсхоф, это пограничная станция между генерал-губернаторством Польшей и Россией, всего через 3 пути от меня стояла полевая кухня с супом из лапши. Мимо моей платформы проходил человек, и я у него спросил, через сколько времени мы отправимся. Он сказал, что через 5-10 минут. Я побежал в полевую кухню за едой. Между кухней и нашим эшелоном проходил санитарный поезд. И когда он прошел, мой эшелон уже ушел. Я остался полуодетый, без ремня и с миской лапши. Представьте себе, как я себя чувствовал. Я пошел на вокзал. Там мне сказали, что через полчаса идет поезд с цистернами с бензином. Он не останавливается. Я должен на ходу запрыгнуть на цистерну. Потом я ехал в товарном поезде. Потом в платформе с зенитками. Потом в пассажирском поезде.
Потом я догнал один эшелон нашей дивизии. Там мне сказали, где находится моя 13-я рота. Потом я в одной деревне нашел мою роту. Я доложился командиру роты, что я вернулся. Он послал меня к старшине. Старшина меня ужасно ругал. Сказал мне все, что он должен был мне сказать. Оттуда мы наступали на Харьков. Мы взяли Харьков и оттуда наступали на Белгород. Там нас остановили. Мы не поняли, почему мы остановились. Мы так хорошо наступали. Там мы побыли недолго, нас отвели в тыл, и я поехал в отпуск. Я съездил домой. Когда я вернулся в часть, меня послали учиться в школу унтер-офицеров. После окончания школы я опять получил отпуск, и 22 октября 1943 года я был помолвлен. После этого вернулся в роту в качестве командира орудия. Там я участвовал в печальной главе, в отступлении до Кривого Рога. Потом дальше и дальше. Во время отступления моя пушка на дороге столкнулась со штурмовым орудием, который командовал кавалер рыцарского креста. И моя пушка, и его штурмовое орудие пришли в негодность. Нам пришлось их взорвать. От моей роты к этому моменту уже практически ничего не осталось. Остался командир роты и еще буквально 2-3 человека. Командир роты не мог нас всех взять с собой. Он взял нашего водителя. А нам, со мной было еще 3, сказал, чтобы мы шли в Дубосары, и там его искали. 90 километров до Дубосар мы прошли пешком по морозу, без какой-либо еды. Там собирали маршевую роту на фронт, но нам туда не хотелось. Мы начали искать, где нам переночевать. Мы нашли комнату на 1-м этаже, прямо на главной улице, что было невероятно. Там мы из 200-литровой бочки из-под бензина сделали парилку и на стволе пулемета прожарили нашу одежду. Мы были тотально завшивлены. Однажды утром мы вышли из дома, и прямо перед нашим домом стоял грузовик с тактическими знаками нашей 13-й роты. Мы подождали, когда вернется водитель, но тут возникла новая трудность. Водитель сказал, что на мосту через Днестр машины обыскивают. Самовольно ехать в тыл солдатам запрещено. Мы спрятались в кузове грузовика под тем, что там лежало. Нас не нашли, и мы снова оказались в нашей роте. Рота стояла в одной деревне. На следующий день мы поехали в Кишинев. В Кишиневе мы разместились в казарме, сходили на представление в театр. И на следующий день меня отправили в Варшаву на курсы кандидатов в офицеры. Там было как обычно: маршировка, тактика и изучение нового оружия. Потом меня отправили в школу юнкеров в Прагу. Это было в июле 1944 года. В октябре 1944 года меня неожиданно вызвали в штаб, и там сказали, что меня немедленно отправляют в Бреслау. Там, в пехотном учебном и резервном батальоне, формируются 2 роты. Я поехал на поезде в Бреслау. Личный состав 2 рот уже там был, но пушек еще не было. Потом мне сказали, что пушек мы вообще не получим, и поэтому нас, артиллеристов, отправили в отпуск. Мою невесту тем временем призвали в армию, в военно-морские силы, помощницей в штаб. Но не на море, а в Сент-Блейзен. Это в Шварцвальде. Там был известный курорт и легочный санаторий, и там разместился штаб Кригсмарины. Она там работала. Я не мог решить, куда мне ехать. В Хильдерсхайм, к родителям, или к невесте в Сент-Блейзен. Я доехал до Эрфурта. Там объявили воздушную тревогу. Мы выскочили из поезда, попрятались по щелям и попали под американскую бомбежку. После бомбежки никакие поезда в Эрфурте не ходили, но через некоторое время объявили, что идет поезд в Майнц, так что я поехал к невесте. Я доехал до Людвигсхафена, оттуда дальше до Фрайнбурга. Там переночевал и на следующее утро поехал в Зейбрух. Там железная дорога кончилась. До Санкт-Блейзена было 50 километров, автобусы не ходили, и я прошел 50 километров пешком. Было холодно. В Санкт-Блейзен мне очень повезло. Я нашел комнату в отеле, и меня поставили на довольствие в Кригсмарине. На этом сегодня все. Конец первой части. Если вам понравилось видео, то поддержите его лайком, а канал подпиской. Всем пока. До новых встреч.